Шановні друзі, ви дивитесь телеканал і В нашому ефірі триває цикл зустрічей з працівниками Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Цього разу ми вам пропонуємо обговорити ситуацію навколо одного з найпоширеніших видів раку. Сьогодні говоримо про захворювання молочних залоз. У нас у гостях досвідчений експерт, онкохірург, мамолог Василь Іванович Запухляк. Івановичу, доброго ранку, і дякую, що ви сьогодні. Здравствуйте, з нами. Телезрія телезрители. У нас сегодня программа больше телезрительниц. И действительно, сегодня тема наша очень актуальна. Самая большая медико-социальная программа, значение имеет такая самая распространенная патология, как рак молочной железы. Рак молочной железы – самое распространенное заболевание онкологическое в мире. И э, на Украине, Украина в этом плане среди стран э, лидирует. лидирует. Лидирует, И Николаевская область относится к областям с самой высокой заболеваемостью раком молочной железы. Если взять э, сухие цифры статистики за прошлый год э, 70 э, случаев на 100 тысяч населения, 74 э, и на 100 тысяч населения, это э, в Николаевской области была такая заболеваемость а по городу Николаеву это было 94 на 100 тысяч населения. Представьте это себе. очень большая заболеваемость, если сравнить с Украиной, где заболеваемость составила ниже 70 на 100 тысяч населения. Василий Иванович, какая возрастная категория наиболее подвержена заболеванию? Значит, пик действительно заболеваемости рака молочной железы, это приходится на вековую категорию, есть 40-60 лет. Вот, действительно, до 30-35 лет э, заболеваемость она, э, редко встречается, хотя в последнее время э, рак стал более молодой. Э, вот, а вот после 40 лет это э, идет основной удельный вес. И к 60 это идет пик заболеваемости раком молочной железы. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, о причинах. Конечно, самое главное сегодня, я думаю, что специалисты вашей сферы, это идут исследования ситуации. С чего начинается? Что приводит к заболеванию? Да, сегодня что мы знаем о причинах и механизмах развития этого грозного заболевания? В принципе, конечной причиной, это уже доказано и исследователями, которые занимаются этой проблемой сегодня можно сказать, что является это дезормальное состояние, то есть нарушение гормонального баланса в организме женщины. Мы знаем, что у женщины в организме проходят циклические изменения, вот особенно в репродуктивном периоде идет менструальный цикл, идут и работают гормоны эстроген, проэстерон, которые регулируют этот цикл. Вот. Есть много факторов, которые приводят к нарушению этого баланса. Вот нарушение баланса, это называется так называемые факторы риска. Факторы риска, и если они говорить, это э, надо э, о них обязательно говорить, потому что это и пути профилактики, э, это заболевания. Э, первый э, фактор риска это репродуктивные факторы. Сюда относятся э, это функции женщины такие как э, менструирующая функция, э, лактационная функция – это кормление, то есть все функции, которые связаны с репродуктивной функцией женщины. Вот женщины, которые э, не беременели, не рожали или поздно рожали, женщины, которые э, мало кормили или не кормили вообще ходит в группу риска и, в принципе, является как бы подвержена больше этому заболеванию. Следующие факторы риска это фоновые заболевания, так называемые, которые приводят к нарушению тоже гормонального баланса организма женщины. Сюда относятся много заболеваний. Это эндокринных органов, это воспалительные и заболевания яичников, надпочечников, щитовидной железы, это сахарный диабет, это заболевания желчеводящих путей печени, поджелудочной железы, это артериальная гипертензия. То есть этих много заболеваний, которые вызывают нарушения. Комплекс вот, целый. Да, И э, очень сейчас большое значение фактору придается это фактор питания. Питание, это э, особенно употребление э, жиров животного происхождения, это э, пища э, жареная, пережаренная, концентрированная, э, богатая холестерином, вызывает э, тоже изменение гормонального баланса и приводит к тем нарушениям, которые являются причиной возникновения этого заболевания. Конечно, надо сказать и такой группе заболеваний, как мастопатия, предопухоли заболевания, так называемая мастопатия, заболевание сейчас очень распространенное молочной железы, о ней много говорят, и люди наблюдаются, лечатся, является фоновым заболеванием и является Причина возникління опухолі процесу молодшу штукатурку. Підвісніки датаки. Да. Шановні друзі, зараз я хочу звернутися до вас. Ми працюємо в режимі прямого ефіру. Періодично на ваших екранах з'являється номер телефону, за яким ви маєте можливість поставити запитання нашому експертові. Сьогодні ми говоримо про онкологію молочної залози, про шляхи подолання проблеми. Приєднуйтесь до обговорення, давайте разом будемо вирішувати таку складну ситуацію. Васі Іванович, як найчайс? Чаще всего происходит диагностика заболевания тогда, когда женщина уже к вам приходит или, может быть, сама как-то она может. Да, действительно, самый такой реальный и эффективный путь борьбы с раком молочной железы – это вопросы ранней диагностики, потому что на нынешнем этапе. Первичная профилактика она меньше имеет значение, потому что она, мы не знаем истинной причины, настоящий, мы знаем только механизм развития. А вот ранняя диагностика, диагностика начальных ранних проявлений этого заболевания, это ведет конечно, к эффективному прогнозу и выздоровлению от этого заболевания. Какие методы и какие пути диагностики? Очень распространенный и самый доступный метод ⁇ это метод самообследования молочной железы. Он пропагандируется во всем мире и в всех цивилизованных странах. Женщины репродуктивного возраста с 20 лет, они должны проходить так называемый самоконтроль или самообследование молочной железы. Он очень простой, он очень доступный и не требует каких-то затрат больших и эффективно, если это проводить системно, постоянно и своевременно обращаться. Что он метод, этот, этот общеизвестный метод женщины знают, значит, который имеет два этапа. Это этап осмотра молочных желез при хорошем освещении. Вот. Как женщина, должна выглядеть здоровая грудь? Да, женщина, на что она должна обращать внимание? Если она системно, во-первых, она должна это проводить, если в репродуктивном периоде Первую неделю после менструации, где-то на 4, 5, 6 день, вот, она должна обращать внимание на какие изменения. Появляются какие-то шарики уплотнения в груди, безболезненные. Ну, я должен сразу э, акцентировать внимание. Значит, э, любые уплотнения это не значит, что это опухоли, образования. Не надо пугаться. Да, сразу, не да? надо пугаться. Это э, более 80 это доброкачественные изменения. Это может структура молочной железы быть такая, поэтому э, просто она должна их фиксировать и консультироваться своевременно. Это появляется уплотнение, это появляется изменение кожи. Вот э, кожа э, меняет окраску, может быть э, покраснение кожи или втянутость, или выпячивание с кожи. Это изменение формы молочной железы. Она уменьшается или увеличивается, асимметрия появляется в груди. Это изменение соска и ареалы. вот симметричность их, или э, втянутость, или uh -huh. наоборот выпуклость. Вот. Это появление каких-то образований в регионарных зонах, так называемых подмышечных и подключичных зонах. На это должна женщина обратить внимание. И следующий этап – это э, пальпация, так называемое мануальное обследование молочной железы. Тоже очень просто. Женщина, которая проводит эту систему, она правой рукой обследует левую молочную железу, Сидя на э, стуле со спинкой или лежа, лучше это проводить лежа даже. То есть в расслабленном состоянии? Да, да в расслабленном да, состоянии. Да. Вообще рекомендуется и стоя, лежа это проводить, потому что э, европейские женщины, грудь э, у них э, размеры такие, что надо лежа только посмотреть нижние полюсы и переходную складку, поэтому э, рекомендуется стоя и лежа это смотреть. И она э, рукой проводит от соска ревлы по часовой стрелке э, снизу с вверх э, и э, все участки молочной железы должны быть пропальпированы хорошо это делать когда кожа мокрая в э, душ ванна это все очень быстро и легко можно провести и э, пропальпировать молочную железы. осматривается и подмышленные и подключичные области если женщина какие-то э, замечает изменения изменения э, те о которых мы говорим она должна обратиться к врачу-гинекологу по месту жительства или непосредственно к мамологу в онкодиспансер, в онкобольницу, где есть консультативный кабинет и ее проконсультирует в свое время. Следующий метод диагностики это женщина раз в год должна осматриваться врачебные осмотры проходить. Онкоосмотры мы их называем. Да, да. онкоосмотры, врачебные осмотры, осмотр, специалисты, все общей практики и онкологи, они владеют этой методикой, и они должны тоже осматривать и провести, проводить пальпации молочной железы и при необходимости проводить дополнительные методы диагностики. А третий этап – это дополнительные методы диагностики, это инструментальная диагностика. Сюда входит это, так называемая маммография, о которой много говорят, это рентгеновское обследование молочной железы, это входит в ультразвуковое исследование молочной железы, и дополнительно другие методы, если есть показания, это МРТ, это компьютерная томография, это позитронная эмиссионная томография сейчас проводится, радиоизотопная диагностика. Вот такие основные методы, которые... Диагности, да, диагностика. диагностика да. Василий Иванович, если поставлен диагноз, если уже женщина знает, что она больна, какие этапы она должна пройти обязательно лечения? Лечение сейчас, я опять же возвращаюсь к тому, что на раннем этапе, на ранней стадии рака молочной железы оно очень эффективно лечится. Если это истинно... Начальное. Это не приговор, и надо да. понимать это. это не приговор. Сейчас, и в принципе, на ранних этапах делаются органосохраняющие операции, а лечение проводится, как правило, комплексное. Вот. основное лечение это хирургическое лечение и э, включается моих э, лекарственная терапия и э, лучевая терапия по показаниям по показаниям. Но основное это оперативное лечение. Значит, на ранних этапах эффективно лечится, проводятся и органосохраняющие операции проводятся и э, по анализам, результатам анализа гистологии проводятся дополнительные методы лечения по показаниям. Вот. поэтому женщины должны своевременно обращаться, и это залог и Здоровье. эффективность, и прогноза каждого конкретного случая. Да. Скажите, пожалуйста, что такое метастазы? Так много об этом говорят специалисты, но жители и просто реально обыкновенные женщины простые мало что понимают в этом случае. Стоит ли этого бояться и вообще как себя вести, если действительно уже метастазируют? Ну, метастазы, к сожалению, это прогрессирование заболевания. Который, значит, развивается уже в последующем. Или это изначально, когда женщина не своевременно обращается за медицинской помощью, она эти опухоли клетки мигрирует и могут размножаться в любом другом участке организма человека, в археоматозных органах или даже в мягкой ткани, может метастазировать опухоли клетки, развиваться опухоли, опухоли ткани. Вот. или после проведенного лечения через какое-то время э, если э, или э, недостаточно эффективное лечение или скрытые были процессы Женщина тоже э, к сожалению может э, метастазировать этот опухолевый процесс и э, развиваться э, то есть прогрессировать заболевание но это не значит что это тоже уже трагедия такая и э, он они метастазы тоже они должны диагностироваться э, то есть женщина должна после э, лечения специальное лечение постоянно наблюдаться, наблюдаться э, после проведения радикального лечения и своевременно диагностируются такие случаи. Если диагностика своевременно, оно может эффективно химо методом лечения или оперативным лечиться на данном этапе и женщины с метастазами, если они одиночные, может десятки лет жить и практически быть здоровыми, как это. Как хочется этого услышать именно да. от вас, что вы здоровы и все у вас хорошо, Василий Иванович, существуют ли какие-то государственные программы в поддержку лечения процесса лечения сейчас в наше время это сложный вопрос, между тем особенно вопрос протезирования. Ну, по государственным программам хочу сказать, что у нас, ну, во-первых, лечение обеспечивается централизованной лекарственной терапией частично. Сейчас, конечно, обеспечиваемость немножко меньше, чем раньше, и обещается в январе месяце увеличить поставки по централизованной по лекарственной, лекарственной терапии. Что касается плана реабилитации, значит работает национальная программа по протезированию после радикальных лечений, которые в принципе есть программа и график протезирования женщин, которые получили радикальные лечения после операций. Они э, имеют э, получают документы и э, проводится протези на протез на массе э, на Шурикобера улица, где 17 д э, принципе есть график, есть списки людей, которые получали, Это бесплатно. Все Это бесплатно э, они получают экзопротезы и белье. Э, в всяком случае, э, программа такая работала и в настоящее время работает. Василий Иванович, как итог нашей встречи? Вот сегодня для наших зрителей у вас есть возможность обратиться, что самое главное надо знать для того, чтобы быть здоровым и жить долго, счастливо? Ну, вы знаете, дело в том, что э, хочу сказать о общей профилактике. Профилактика – это, как и многих заболеваний, и онкозаболеваний, и общесоматических заболеваний. Это, первое – это здоровый образ жизни. Здоровый образ жизни – это не значит вредные привычки, это активность женщины. Активность женщины, она дает результаты в плане иммунореактивности, повышения. Это нормализация ее веса тела, что немаловажно в плане нормализации гормонального баланса. Значит, также имеет антистрессовый такой образ жизни. Вот, женщина должна немножко любить себя. И я хочу обратиться к женщинам, что это немаловажно. Немаловажно, потому что женщина должна э, уделять все э, время, чтобы оставаться женщиной. Это в плане профилактики имеет огромное значение. Она должна э, следить за, э, заниматься и физкультурой, э, фитнес-клубы посещать. Вот, она э, должна оставаться женщиной, привлекательной, и это залог и очень огромное значение имеет в плане профилактики. Конечно, и имеет значение белье женщины, которое хочу обратить внимание. Вот эти оно должно быть свободное, мягкое удобное. и удобное по размеру молочных желез, которое является тоже профилактическим таким направлением. Я хочу пожелать женщинам быть здоровыми, любимыми, привлекательными всего и женского часть со всем. Как важно быть здоровой прежде всего, мне кажется, это основа основ здоровья, а потом уже все оно прикладывается, правда, по жизни. Правда? Да. Василий Иванович, спасибо большое, что вы были с нами. Мы желаем вам удачи, мы желаем вам крепкого здоровья прежде всего. Вашим пациентам. Мы вам вас отпускаем, потому что знаем, что очень много людей. Людей сейчас именно ждут вас. Спасибо вашего вам, доброго да, спасибо. Спасибо.